И всем привет, друзья! Вы на канале Апельсинчик ТВ. Что ж, мы продолжаем играть в Майнкрафт. Это третья часть. Вот. Что ж, мы на второй части остановились на том, что я случайным образом удалил вторую часть. Это очень печально. Была она очень интересная. Но что ж, сегодня я это исправлю, как обещал. И сегодня мы будем развиваться, продолжаем. Что ж, давайте же, мы на второй части остановились на том, что я крафтил железный меч, железную кирку и железный топор. Вот, а в сундуках у нас такого, в принципе, ничего. Так, железо тут, ну еще как бы железо, лук, наверное. Вот, очень прикольно. Что ж, наша тема сегодня это нам пойти в шахту и найти что-нибудь нового. И в четвертой части посмотрим, как все будет. Что ж, давайте же отправляться в шахту. Давайте я скрафтю, может, нагрудник, чтобы никакие мобы нас не убили. Так, все, берем. Так, что наше тесто? Так, крафтим нагрудник. Все, супер. Одеваем нагрудник. Все, я надел нагрудник. Сейчас я вам покажу. Вот, нагрудник. Видим. Что ж, отправляемся в шахту, ребят. Извиняюсь, я немного приболел. Давайте же отправляться в шахту. Смотрите. Точно, ребята, я же забыл, конечно, про факела. Как же в шахту идти без факелов? Что ж, сейчас у нас, по-моему, уголь по-любому должен быть. Блин, у нас еще угля не будет. А вот в печке уголь. Значит, сейчас я возьму это все. Так, берем палки. У нас одна палка. Что ж, давайте же нарубим дерево срочно, потому что у нас не хватит палок. Так, рубим дерево. Все супер. Идем. Ребят, эта серия будет по 10 минут. Ну или 11. Потому что так лучше будет для меня. Но для вас, думаю, тоже. О, смотрите. Ребята, костер. Тут добавили костер, это очень круто. Я знаю, я уже знал про это. Но про колокола я не знал вообще, что они есть. Так, крафтим факела. Дай побольше. Ну, конечно, себе оставим угля. Вот это в печку я загружу. А так, все остальное. Ну, давайте палки с собой возьмем. Вдруг факела закончится. Все, супер. Можно отправляться в шахту. Только перекусим. Что ж, ребят, я к вам вернусь, когда я найду что-то интересное. Так, ребята, я с вами. Я нашел тут угля. Он нам понадобится хорошо. Ну, только я зашел не в шахту с ним, но здесь я нашел руду полезную. Как раз нам пригодится для факелов. Так. Все. Так. Все, отправляемся далее. Ну, здесь... О, железо нашли. Точно. Супер. Думаю, денек сегодня будет очень крутой. Потому что мы уже нашли железо, и это очень круто. Еще было алмаза. Ну да, мечтать не вредно, ребят. Так, что же далее? О, шахта, может. Нет, это не шахта. Ладно, я к вам вернусь, ребят. Вы... Так, ребята, я к вам вот вернулся, потому что я нашел скелет. Я как раз зашел в шахту, и он там стоял. Может, там даже этот их спавнер. Может быть. Потому что, ну, здесь довольно-таки прикольно, ребят.
Так, что ж. Она очень большая такая. Ну и тут тупик. Давайте заодно уголь добудем. Ладно, я к вам вернусь еще раз. Ребят, начался дождь, но я чего-то не нашел. Еще одну шахту, потому что та шахта, она была пустой. Ой, смотрите, сколько скелетов. Быстрее нужно в деревню. А это что? Шахта. Мы с нее, по-моему, выбрались. Сейчас проверим. Да, это там, где мы уголь копали. Ой, лагает. Блин, ребят. Если как лагает, то я очень извиняюсь. Так, где наш дом вообще? Вот, нет, нет, нет. Этот дождь еще Майнкрафт жестоко лагает. Не люблю так. Так, все, давайте быстрее спать, потому что сейчас эти мобы придут и не дадут нам поспать. Так, что же, переплавляем железо. Так, уголь мы сходим сюда. Ну, не очень, конечно, ресурсы, но... Так, кости еще добыли. Так, все. Так, сколько у нас уже идет? 6 минут, да, нормально. Так, и давайте сейчас мы займемся тем, что... Блин, жители все пропали. Я их не могу найти. Но деревня очень мне понравилась. Давайте же добудем морковку. Хотя она нам пока что не нужна. Так, вот корова одна. Так, мы ее пока что выпускать не будем. Так, очень тут большой плюс, потому что есть, как я забыл, варочная стойка. Это очень хорошо. Так, в этой серии можно скрафтить нам... Я попробую скрафтить костер, чтобы вам показать. Давайте же посмотрим, из чего он крафтится. Мы не посмотрим, потому что нам нужно дерево. Давайте же посмотрим. Интересно будет. Нет, О, подождите, что-то здесь я нашел. Я не знаю, что это точило какой-то, я не пойму, что это такое. Так, это ткацкий станок. Это типа обучать жителей, я помню. Что ли так? Так, ну нам нужно этот костер. Давайте посмотрим, забыл. Я напечатаю. Да, вот он. Блин, что я натворил? Да. Ой, а куда мы зашли? Надо верстак заходить. Нужен один уголь и обточенное дерево. А я знаю, как их делать даже. Так, значит, это легко. Один уголь. Блин, сейчас мы сделаем кострик. Ладно. Так сойдет. Так. Палки и обточенное дерево. Для обточенного дерева я вам сейчас покажу. Может, кто не знал, как обточенное дерево. Ну, пойдем сюда. Это не дерево, смотрите. Ну, я думаю, все уже знают это. Вот, обточенное дерево. Три надо делать. Вот и все. Все. Я думаю, нам можно скрафтить. Посмотрим, как это будет. Так, я начал переписывать. Я извиняюсь, ребят, кашляю. Так, это стираем. Все. Все шикарно. Костер мы добыли. Давайте сюда поставим. Смотрите, как это круто. Ну, типа такая декоративная. Наверное, там погреться. Видите, какой дым. Можно типа, ну, как маяк. Чтобы не потеряться, по дыму можно дым найти. Там, о, я нашел свой дом. Угу. Так. Ой, он нас
нас еще бьет. Видите, мы станем на огонь, оно нас бьет. Ну-ка, нагрудник не сломался. Нет. Супер. Ну, вот такой вот кост прикинем. Вот. Ну, можно и сфоткай, пожалуйста. Да, тут не сфоткаешь. Ну, очень прикольно. Блин, мне нравится. Ребят, кому тоже лайк ставьте. Ну, я вас не заставляю, конечно, лайки ставить. Это на ваш выбор. Ну, вот колокольчик, знаете. Так, давайте я потише сделаю, потому что я забыл. Я буду сюда тише, без звука, потому что, ну, чтобы меня хорошо было слышно. Так, а я не знаю, что это за штука. Может, какой-то типа магазин, лавочка, что ли. Не знаю. Очень прикольно. Давайте еще посмотрим. Сундуков ли нету наших. А, подождите, что это? Ой, скелет. Раз. Ну, очень прикольно, мне нравится. Может, это типа как что-то переплавливать, там, может, новые руды добавить. Ну, очень прикольно, ребят. Вот, я видно делаю, да? Что ж, ребят, я на этом закончу. Вы можете подписаться на мой канал, оценить его и пишите в комментариях идеи, что мне еще сделать. Может там мультиплеер, типа там магазин деревни. Напишите просто, я не знаю, идеи. Вот, спасибо за просмотр. Оценивайте, как я уже сказал, мое видео. Это на ваше решение, я вас не заставляю. Вот. И вот такой вот классный третий часть, ну прикольно, может будет часть. И, ну, в общем, так вот. Нормально, нормально. А, я еще забыл наши ресурсы положить в сундук. Потому что... Вот. Так. Все, ребят, спасибо за просмотр. Угу. А всем пока!